потрясающие события в залах Национальной художественной галереи. Событие действительно уникальное. Нигде в мире еще не представляли такого количества вееров разных времен и народов. Сегодня в галереях Изине их более 150, и все они из частной коллекции Ольги Затеевой. Предприниматель по профессии всегда тяготела к искусству и эстетике. Теперь на витринах аксессуары со всей Европы и Азии, начиная с 18 века. Начиная с 19-го, с конца 18-го, но в основном 19 век, веера стали хранить, передавать по наследству, ставить в рамы, и таким образом появилось коллекционирование. В руках современной женщины сумочка или смартфон, а вот в руках аристократок 18 века обязательно роскошный веер. Делали их буквально из всего – кружева, атлас, бумага, перламутр и даже кость. Наносили рисунки из гуаши, украшали золотом и пайетками. Удивительно, насколько сложная веерная живопись, от повседневности до библейских сюжетов. Обычно веера любят показывать с одежды, а тут веера показаны больше с прикладным искусством и с гравюрами, так как мастера, которые изготовляли веера, они делали мелкую пластику, резали кости, были ювелирами, а те, кто делали экраны вееров, были живописцами, они же делали часто экраны, сделанные именно гравюрным способом. А поднебесный дамский аксессуар изначально был мужским и использовался как оружие. В нем могли содержаться иглы с ядом. Они-то и поражали врага при раскрытии. Эти аксессуары как раз в китайском стиле, и в данном случае Made in China – знак высокого качества. А этот китайский стиль называется шунуазри. Европа в 17 веке буквально охватила страсть к Китаю. Спрос на эти веера был настолько высок, что их буквально не хватало. А уникальность их в том, что здесь изображены тысячи лиц, и все выполнены из кости. У вееров был свой язык, каждый цветок и его цвет несли смысл, а в некоторых случаях их использовали как определенные знаки. Уронить веер, показать благосклонность, медленно махать – замужество. На дворе весна и хочется романтики. Ценители одного из утонченных искусств ждут в галерее до 1 июля. Юлия Муратова, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань.